Разговор с Михаилом Юрьевичем Лермонтовым. Ты был не понят, предан всеми, покинул черную толпу. При свете дня ты видел тени людских помешанных грязных душ. Когда-то ты с душой чистой вступил на этот старый свет, где все для жизни уж погибло, и трудно новому цвести. Ты был в плену своих порывов, горячих, пламенных страстей, но здесь к такому не привыкли, под Бога ждут от друзей. Ты вольный сын, посланник неба, готов был все перенести, но яд в тебя проник неспешно и отравил все изнутри. И вскоре злобу и надменность узнал певец небес и ты. Пусть осуждал тебя клеветник, поверь, оправдан будешь ты. Скажи, что я такого сделал? Кому я счастье принес? Мне солнцем стать в свой век хотелось, но стал лишь пылью веков. Другие, не боясь по парам, с кем мог прошли свой век трудясь, растя детей, потомков наших, как завещал небесный царь. Но мне знакома твои звуки, неосторожная игра. Мне любопытно и печально, тебе есть что-то от меня. Но если б мне пришлось бы снова прожить вторую жизнь, то я не променял бы пение музы на счастье мужа и отца. Браво! Погромче чуть-чуть, не слышно даже. Погромче. Короче, Али своим голосом. Погромче, девочка. А у нее короче, голос ужасен, но она его сорвала. Не, просто не слышно короче, даже. Я буду помнить, начинаю. Я просто помню. Она вторая, да? Да, да, да. Привлекать внимание. Раз, раз. Всегда меняются ловнище, все это место любит новизну. Там солнце луч превыше, драгоценнее, чем золото, что среди нас существует. Луна пленяет красотой блаженной и открывает вид на млечный путь. Там Гофе, он завидует всем птицам, и обернуться червем бы не прочь, чтоб хоть добычу туда возвиться, на крачки нет, кольчинит на него. «Что видишь ты в небе?» — спросили его. А он отвечает вздохнув, ничего, а небо снова его подевает, и все оживает опять для него. Творение собственного сочинения «Муза». О, муза волшебная, муза прекрасная, чего ты обличие не приняла? Я всегда узнаю тебя, в каждом шелесте, в каждом движении встреченных лиц. Как ты прекрасна, я очарована, как холодна и надменна со мной. В каждом дыхании, в каждом видении слышится голос шарующий твой. И столько в душе моей заиграло, созвучая песен в слиянии слов. И здесь ни один не мог догадаться, о чем так томилось сердце мое. В блаженной улыбке все расплывалось. В глазах отражалось мое твое торжество, и все, что давило, томило, терзало,
секунду исчезла при виде ее. Сергей Есенин. Исповедь хулигана. Не каждый умеет петь, не каждому дано яблоком падать к чужим ногам. Сея самая великая исповедь, которой исповедуется хулиган. Я нарочно иду нечесанный, с головой, как керосиновая лампа на плечах. Ваших душ безлиственную осень мне нравится в потемках освещать. Мне нравится, когда камелия брами летят в меня, как град, рыгающий грозы. Я только крепче жму тогда кругами моих волос качнувшийся пузырь. Так хорошо, когда мне вспоминать заросший пруд и хриплый звон ольхи, что где-то у меня живут отец и мать, которым наплевать на все мои стихи, которым дорог я, как поле и как плоть, как дождик, что весной взрыхляет зеленя. Они бы вилами пришли вас заколоть за каждый крик ваш, брошенный в меня. Бедные, бедные крестьяне, вы, наверное, стали некрасивыми. Все так же боитесь Бога и болотных недр. О, если б вы понимали, что сын ваш в России самый лучший поэт. Вы за жизнь его сердцем не холодели, когда босые ноги он в лужах осенних макал. А теперь он ходит в цилиндре и лакированных башмаках. Но живет в нем задор прежней вправки деревенского озорника. Каждой корове с вывески в мясной лавке он кланяется издалека. И встречаясь с извозчиками на площади, вспоминая запах навоза с родных полей, он готов нести хвост каждой лошади, как венчального платья шлейф. Лиричка вместо письма. Дым табачный воздух вывел. Комната, жлоба вкрученных в скамаде. Вспомни, за этим окном впервые руки твои иступленно гладил. Сегодня сидишь вот, сердце в железе. День еще выгонишь, может быть, из руга. Мутной передней долго не влезет, сломанная дрожью рука в рука. Выбежу, тело в улицу брошено. Дикий безумный отчаянный сейчас. Не надо этого, дорогая, хорошая, давай простимся сейчас. Все равно любовь моя, тяжкая гиря ведь, висит на тебе, куда ни бежала. Дай хоть последние крики выревить, горечь обиженных жалоб. Если быка трудовый морит, он уйдет, разляжется в холодных водах. Кроме любви твоей, мне нету моря, а у любви твоей и плачу не думали шока. Захочет покоя уставший слон, царственно ляжет по пожаренном посте. Кроме любви твоей мне нету солнца, а я и не знаю, где ты и с кем. Если б так поэта измучила, он бы любимую на деньги славы выменял. А мне ни один не радостен звон, кроме звона твоего любимого имени. И в пролет не брошусь, не выпью яда, и курок не смогу над виском нажать. Надо мной, кроме твоего взгляда, не властно лезвие, ни одного ножа. Завтра забудешь, что тебя короновал, что души цветущие любовью душит, и сутки уйди в метерный карнавал, раскрепит страницы моих книжек. Слов моих,
сухие листья заставят остановиться жадно дыша. Дай хоть последней нежностью выстелить твой уходящий шаг. Лермонтова. Наш век изнеженный, не так ли ты, поэт, свое утратил назначение? На злато променяв ту власть, в которой свет внимал дневное благоговение. Бывало мерный звук своих могучих слов воспламенял бойца для битвы. Он нужен был толпе, как чаша для пирог, как хмея в часы молитвы. Твой стих как божий дух носился на том поле. Он звучился и благородно. Звучал как колокол на башне вечерой. В один дозор тебе, народу. Но скучен нам простой и гордый твой язык. Нас тешат блески и обманы. Как ветхая краса наш легкий мир привык. Морщины спрятать под румяна. Проснешься ли ты опять, осмеянный пророк? И никогда на голос учения из золотых ножом не вырвешь свой клинок, покрытый ржавчиной презрения. Михаил Юрьевич Лермонтов. Для чего я не родился этой синей волной, как бы шумно я катился под серебряной луной. О, как страстно я лобзал бы золотистый мой песок, как надменно презирал бы недоверчивый челнок. Все, чем так гордятся люди, мой набег бы разрушал, и к моей студенной груди я б страдальцев прижимал. Не страшился б муки ада, раем не был бы прельщен, беспокойство и прохлада были б вечны мой закон. Не искал бы я забвения в дальнем северном краю, от рождения был бы волен жить и кончить жизнь мою. Стихотворение, собственно, сочинение. О вас! Я думать часами могу лишь о вас, и все вдруг померкло в сравнении с вами. И сердце болит мое лишь из-за вас. Для счастья достаточно бросить мне взгляд и тоже на вас. И если кто вас очернить вдруг посмеет, я всякую нечисть стряхну на него ж. Душой вы небес, я знаю, достойны, и вас я стихами туда вознесу. При случае каждом я вас прославляю, и это, поверьте, не просто слова. Вы столько душе моей жаждущей дали, взамен ничего у меня не прося. Стихотворение, собственно, сочинение, называется «Музыкант». В туманной и беззвездной ночи бродил по городу один я в тишине, как вдруг вдали услышал звук мелодии и сквозь туман направился им вслед. Там музыкант играл на саксофоне, и мне казалось, я сошел с ума. С его глубин струей сверкли звезды и плавно по ветру узором разлеглись. Они неслись в неведомые дали, сиянием чудным поражая всех. А он играл, меня не замечая, свободно и легко, в звучании растворяясь. И только лишь земли рассвет коснулся, как он лучом светлейшим обернулся. На танец свою прекрасную барышню, а мы сейчас послушаем одинокий парус перей. Ну, можно зол по нацею. Блин, против. Ты приглашаешь девушку? Давай. Танцуют все, даже на пешеходном переходе. Что ищет он в стране далекой, что думает о краю? Что ищет он в стране далекой, что думает о краю? Играет он, ветер встречи, наш шанс.
стремлю. Умрем счастье, несчастье лежит. Умрем счастье, несчастье лежит. Под ним стоит светлый лазур, над ним солнце с водой. А у мятежный щедрый, домой едет водой. А у мятежный щедрый, домой едет водой. Забирайте землю, ее дарю вам щедрости своей, чтоб вы в наследство высший дар приемля, как братья стали жить на ней. Тут все засуетились торопливо, и старый лад поспешно поднялся, взял земледелец золотую ниву, охотник в темные леса, опад вино, купец товар в продажу, король забрал торговые пути, закрыл мосты, везде расставил стражу, торгуешь. Сложно платить. А в поздний час издалека явился потупив взор задумчивый поэт. Все роздано, раздел земли свершился, а для поэта места нет. О горе мне, ужели обделенным лишь я остался, мой вернейший сын? Но рёв небесный властелин, коль ты ушел бесплодных грез мечтаний, то не тревожь меня своей мольбой. Где был ты в час великого раздела? Я был, сказал поэт, с тобой. Мой взор твоим пленился светлым миком, мой слух твоим словам прикован был. Простишь того, кто в думах о великом юдоль земную позабыл. И Зевс сказал, а как же быть с тобой? Нет у меня ни городов, ни сел, но для тебя небеса открою. Будь принят, когда ты не пришел. Спасибо большое. Я купил. Была начала.